Сейчас я на сцену приглашаю, уже вышел, собственно, поэт из города Сан-Диего, Макс Фрэмпер. Шел по улице индюк. Тюк-тюк-тюк-тюк. А за ним трицератопс. Топс-топс-топс-топс. А навстречу шапокляк. Шмяк-шмяк-шмяк-шмяк. А навстречу диплодок. Чпок-чпок-чпок-чпок. А герой мой никуда не бежал. Это был себе червяк червячком. Он спокойно на диване лежал и потягивал чаек с коньячком. Забегала черепаха. Ничего себе деваха. Заявился диплодок, нестареющий поздок. Залетали синички и белочки. Кто зачем забегал, все по мелочи. А червяк себе лежал и балдел. На синичек и на белок глядел. Не спеша себе чаек попивал. То поддакивал, то просто кивал. А в башке его роилась мысля, не то чтобы умная очень, что бежим да суетимся зазря, и зазря себе бошку морочим, и что если бы глаза закрыть, да уши заткнуть, и неспешно так в себя заглянуть, то внутри то ли облако, то ли яблоко обнаружится дивная музыка. Только надо бы принять все как есть, и себя со своей невезучестью, и поздока с его бестолковостью, и девицу, и птицу, и белку, Новый год и колючую елку, бармаглотов и бронтозавров, и всех прочих гегемонов и мавров, потому что все неприятности получаются от непринятости». И что все хорошенько понять, надлежит хорошенько принять. А как что-то начнешь понимать, принимать. Я не знаю такого места и времени, чтобы все как у людей, все по-божески. Впрочем, что там врать, грешить? В этой темени были проблески, старик, были проблески. Оттого-то посреди благолепия, в самом чреве, в потрохах мироздания, остаешься дураком из совдепии, точно Штирлиц, партизан на задании. И теперь чего грешить высекается из кремня искра, гляди, пуще прежнего. Это проблески твои откликаются из тогдашнего прошлого снежного. И каким бы ни повеяло мороком, и какая бы война ни ко времени, остаемся мы верны этим сполохам, отпечаткам, очагам роду племени. И какая-то стойкая искрица продолжает ныть в порыве отчаяния, что когда-то все зачтется, расчислится, и что выполнятся все обещания. Мытье посуды – милый ритуал, священный танец тем, кто понимает. О, не любил тот, кто не ликовал тарелок в раковине, груду разгребая. Подтеки жира – признак процветания, в кофейной гуще я судьбу-то буду. Быть может, археолог по призванию, я нахожу себя в мытье посуды. О, как чудесно волю дать рукам и плоти столь привычную работу, чтобы душой взобраться к облакам и вниз сойти, лишь закрывая воду. Когда вернусь домой, я перестану пить и разведу, как прежде, тараканов и вытащу кого-нибудь бродить между Беляева и теплым станом. Я обойду привычную тропой немного располневших одношкольниц, в которых поголовно Бог с тобой влюблен был и влюблен, увы, на совесть. Я побегу, стремглав, на Крымский вал и окунусь в любимое полотно из века моего, что миновал, бесславно так и так бесповоротно. Я буду заявляться без звонка ко всем, кто знал меня тогда смешным и рыжим, с бутылкой вина или коньяка, ко всем, кто жив, или с цветами, кто не выжил. Та кухня на 9-м этаже особенных отличий не имеет. И только тем она мила душе, что нету места на земле милее. Лишь только тем она душе мила, что там мы были лучше и счастливей, что там могли, забросив все дела, попридержать свой пояс сиротливый. Там принимали нас, какими есть, ни за что и ни про что нас любили. Картошка там не прекращала цвесть, и старый сыр водился в изобилии.
Там старый сыр съедался до нуля и запивался бесконечным чаем. И за окном летучая земля к нам снисходила шерстью рычанием. За форточкой менялись времена, менялись мы, и нам давали визы. А здесь был стол складной и теплая стена, а выше этажом луны огрызок, а выше этажом бездонны небеса, и голос дьявольский, и бесы суетятся. А мы пьем чай, и время на часах, всегда, как в Петропавловске, Камчатском. Последнее. По немыслимой, неосмысленной, по невытоптанной мураве, по веселой, пушистой, зеленой, больше по небу, чем по земле, покуражимся, покуролесим, удивленное эхо ловя, возвращенный из дальнего леса крик непойманного журавля. Упадем, задыхаясь от смеха, среди бабочек и мотыльков, и прикрикнем своим человекам, чтоб не бегали далеко. Наши чудные, чудные чада, им идут озорные цвета, а дуванчиков зелени злата, васильковая суета. Ну а на небе та же картинка, обрамленная в синеву. Видишь зайцев в промокших ботинках, видишь, я по поляне плыву. Вон твои разноцветные бусы и божественная рука. Это боги над нами смеются с высочайшего высока. Что ж, посмейтесь, повеселитесь, мы и сами навеселе. Поглядите, как мы, поглядите, кувыркаемся на земле. Дорогие друзья, это был Макс Рэмпель.